Коли ми говоримо про Білгородську область, видання Вашингтон Пост пише про те, що Збройні сили України намагалися прорватися в сторону Білгорода, проте їм цього не вдалося. І зокрема, говорю, що причина, якраз те, що там були зуби дракона, а також заміновані поля, начебто, росіяни там готувалися. Мене говорячи тут би нам що допомогли знову ж таки, F-16. І коли ми говоримо про ці ракети джазми, як ви вважаєте? Ну от президент Байден говорив про те, що. Якби була він знав про всю цю операцію, так і кожні 5-6 годин там йому доповідали про розвиток тут, цих подій. Ну тобто, стратегічно тоді США з нами і вони все це розуміли. Так тут вони тоді розуміють важливість необхідних ось цих дозволів для нас. Вони тут підуть на ну на, на погодження для нас чи ні? Ну джазми то не, не для того, щоб пересікати зуби дракона і полосу обістечення. Тобто для цього треба… Надо... Да, для этого надо авиационные бомбы, то есть, а вот для этого уже надо F-16, для того, чтобы прикрыть сначала наши бомбардировщики, либо для сброса тех же планирующих авиабомб. У нас есть очень много GBU-39, то есть это стационарная планирующая авиабомба. Есть GDAM, это уже обвесы для наших старых советских 250-килограммовых авиабомб. То есть в полосу обеспечения лучше, конечно, преодолевать с помощью авиации, но только непосредственными ударами. «Джазм» — это ракета дальняя, минимальная да, дальность где-то в 320-350 километров, максимально 900-950 километров. По, по джазмом сейчас вопрос поднят, нам вряд ли дадут ими работать по российской территории. Даст Бог только по, по Крыму и по Керченскому мосту отработать этими джазами. Даже 320 километров это достаточно, это минимальная дальность, достаточно, для того, чтобы F-16 отминусовал тот же Керченский мост и, в принципе, любую точку в Крыму. Джаз может достать, их есть тысячи ракет произведено разных модификаций, поэтому я думаю, несколько десятков, может даже сотню ракет мы можем получить. Даже два самолета, даже два F-16 может джазмами отминусовать все военные объекты в Крыму вот как бы кто там не обращал внимания на количество, но просто есть определенная боевая нагрузка на самолеты. Один F-16 может поднять два джаз. Пара F-16, 4 джазма за один, за один полет. Боевых вылетов в смену можно делать 3-4, а так до 5 боевых вылетов. В две смены это 10 боевых вылетов на самолет, 20 боевых вылетов на два самолета, естественно, умножьте на два, это 40 ракет в сутки. То есть, по большому счету, забросать Крым можно за неделю. И двумя, это всего лишь парой самолетов. Пара самолетов, четыре летчика может отминусовать часть Крыма, по крайней мере. То есть удары мы можно наносить довольно-таки серьезно. Но главное, главное, эти джаз мы получить. Они все-таки не дешевые, миллионы долларов стоит одна ракета. Не дешевые ракеты и их получить и с определенным разрешением только по Крыму, только по Керченскому мосту было бы неплохо. Я уже не говорю о том, что отработать российские объекты в тылу. Ну, пока нам даже Атакамс не разрешают работать, потому я не думаю, что нам джаз не работать. А вот когда рухнут эти договоренности с Путиным, они могут рухнуть однозначно. Причем эти договоренности, они могут быть на таких растяжках с Ближним Востоком. А передадут россияне, допустим, какие-то ракеты тем же хуситам, и тут же рухнут эти договоренности, тут же нам дадут разрешение работать теми же джазами. Поэтому посмотрим, подождем. Связки эти, конечно, не совсем хорошие для нас, то есть лучше бы их, конечно, не было. А движение на Белгород, оно однозначно есть, оно будет, и мы эти линии прорвем. Но россияне по некоторым позициям, но они подготавливались к движению в сторону Харькова. То есть здесь-то как раз чуть сложнее чуть сложнее работать, тем более боевые действия с мая месяца на вдоль Харьковской в Кальковской границе уже проходят. Потому, ну, я думаю, там найдут механизмы, как вскрыть оптимальный вариант, я уже сказал. Оптимальный вариант это с помощью авиации надо доставать объемно детонирующие авиабомбы, дабы так называемые, с помощью их разминировать минные поля, полосу обеспечения. Это оптимальный вариант. для вкриття. Но ну, для цього надо, щоб ф 16 удержали ПВО. То есть, там надо ще несколько механизмов для завоевания превосходства в воздухе по Харьковскому направлению. Кримський міст. Окупанти заявили, що цієї ночі нібито атакували 12 ракет Атакамс і нібито вони їх всі збили. Однак традиційно російське відомство жодних доказів цьому не надало. Як Ви вважаєте, Роман Григорович, чи можна це вважати якоюсь ну, спробою, знову ж таки, коли стоїть питання про знищення Кримського мосту, як ви вважаєте? І в принципі, от була атака, так в цілому на тимчасово окупований Крим, там вибухи чули, зокрема в районі також Сір Сімфер, Сімферополь, так Чорноморська Кам'янка ян, Кам повідомлялася з вашої точки зору, зокрема, Брачук говорив про те, що ми уразили перомну переправу, включає також катер у Чорноморську. Тобто, це про те, що ми знищуємо не тільки, зокрема, ППО, а й про інфраструктуру, про логістику. Тобто, це про, це про саме про це історія. Ну, Керченский мост, вот не поверю, что сегодня была атака на Керченский мост. Почему? Потому что для того, чтобы уничтожить Керченский мост, атака должна быть комбинированной с участием, ну, как минимум, пяти э, механизмов. То есть это должны быть баллистические ракеты, те же «Атакамсы» должны быть крылатые ракеты Storm Shadow, скалпы, джазмы под вопросом. Не исключая возможности, что в ближайшее время мы можем получить, получить джазмы, они отработают по Керченскому мосту. А крылатые ракеты «Нептун», наши ракеты. Естественно, бэки без катера, которые должны в это же самое время подойти. Плюс массированная атака беспилотников для, для пресыщения ПВО противника. То есть, ну вот, если бы такая атака была, можно было бы поверить, что это атака именно по Керченскому мосту. А то, что сегодня выполняли задачу, скорее всего, это уничтожение ПВО противника, потому что есть информация о том, что и по, по панцирям по, полетела по каске. По, ну, это правильный подход. Сначала ПВО надо отминусовать, не исключая возможности, что в ближайшее время после сегодняшней атаки она может быть либо повторена по ПВО противника, а если она вскрыто реально после сегодняшней атаки, то в ближайшее время может быть атака действительно по Керченскому мосту, но она будет, вот поверьте, она будет масштабной и комбинированной, то есть это однозначно. Причем сбить ракеты, ну, вряд ли получится. Почему? Потому что будут идти и постановщицы помех, то есть наши edm 160 уже говорю наши, да, ДМ-160, которыми мы пользуемся довольно-таки успешно. То есть это будет такой серьезный подход, и Керченский мост будет скрываться, ну, по-взрослому, я бы так сказал. А удары, вот это продолжение задачи завоевание превосходства в воздухе уже над Крымом. То есть, но ну уже подошли, уже подошли. Помните, мы как-то с вами говорили, степ by степ э, Начали с западного побережья Крыма, э, минусовали, потом через э, Севастополь, там до Феодосии дошли, сейчас до Керчи дошли. То есть это уже мы подбираемся по ПВО, минусуем ПВО противника уже ближе к Керчи. Не удивлюсь, если в ближайшие несколько дней Керченский мост э, прикажет долго жить. Возможность такая есть. Романеру, а в цілому дивіться розвиток подій на території Російської Федерації, Курська, Білгородська область. Ви говорите про те, що потрібно ще й брянську, так плюс, якщо ми будемо мати знищений Керченський міст в сукупності, все це, от як це відобразиться на Путіна, на режимі знову ж таки ну вряд ли он застрелится. Хотелось бы, конечно, но не офіцер, тобто він офіцер какой-то ФСБшный, но не офіцер военный. не застрелится. Развитие событий по Брянской, допустим, Курской и Белгородской области – это то, что мы должны были еще 10 лет назад делать, с 2014-2015 года. Ну, Порошенко уже долю в поперек вспоминали, я так думаю, ему там переворачиваться еще и переворачиваться. Но вопрос в том, что и э, э, эти, эти власти, которые сейчас принимают решения военно-политическое руководство, оно тоже слишком долго горело к тому, что надо линию э, э, границы переводить в режим уже линии фронта эти 600 километров в сторону Москвы. То есть, а это как раз Брянская, э, Курская и Белгородская области. Сейчас мы это как раз и делаем. А там видно по некоторым позициям, если посмотреть карту высот, реки, э, то наши войска сейчас располагаются в Курской области как раз для обороны. То есть не для наступательных действий там на Москву или на Курск. Нет. Раз, размещаются на лучших высотах, на лучших оборонительных позициях. Это видно сейчас, как идет расползание самого, самого плацдарма, как раз для того, чтобы занять лучшие оборонительные позиции для прикрытия суммы ну, Украины в том числе, и идет пойдет расползание потом на, на часть Брянской области и на часть Белгородской области, опять же, под, под тем же самым задачам Не удивлюсь, что это вообще будет там по СПОЛу, допустим, или по СИМУ, ну, в зависимости от рек, там, где реки, самый оптимальный вариант, то есть располагаться вдоль реки.